Всем приветос! И сегодня мы сделаем вот такой крутейший холодильник. Погнали! И для этого нам понадобится вот такая вот развертка, которую мы вырезаем. И первую самую деталь я уже вырезала. Вторую и третью. Сгибается все это довольно-таки легко. Из-за того, что это как бы без принтера делается. И тут карандашом продавлены абсолютно все линии, и за счет этого они очень хорошо сгибаются, сгибы получаются четкими и фигурки ровными. И также мы сгибаем первую, вторую и опять же третью деталь. Теперь все это дело мы склеиваем. После того, как все детали готовы, мы их склеиваем между собой. Вот такой вот крутейший холодильник у нас вышел, он получился очень плотным, классным, думаю, будет храниться вечно у меня просто. Понравился видос? Ставь лайк, всем майнкрафтерам, до свидос!